Дорогая Хелен, я потерял счет времени. Уже не помню, как давно здесь нахожусь. Все вокруг кажется мне таким знакомым, словно я собственноручно все это создал. Но зачем? Приходится напоминать себе, смотреть, куда идти. Но для чего? Я застрял здесь, как и многие сломленные временем души, до сих пор ждущих спасения в кромешной тьме здесь, внизу. Лишь отломленная голова стоящего Херувима остается для меня утешением в этой безнадежной тьме. В ее заросшей илом и водорослями лице я все еще узнаю нашу дочку, Элизабет. Много раз в моем растворившемся с течением и бактериями сознании я пытался взять ее на руки, прижать к груди и взглянуть на ее милое родное лицо. Сколько раз я бы не пытался, в моем проклятом сознании вновь и вновь предстает ненавистный мне Плимутский залив, уже давно утащивший мою душу на дно.